Всем привет, с вами Ярослав Головух. Сегодня мы будем жечь костер. Смотри, какой огонь! Какой огонь! Какой огонь! Какой огонь! Какой! Сейчас давайте с вами возьмем дров. Точнее, не дров, а вот это вот. Мы просто сжигаем все лишнее. У моего друга дядя Саша. Он меня об этом попросил. Давайте пробуем сжечь вот это. Не знаю, что это такое, но оно сухое. Давайте подкинем. И подтолкнем. Смотрим. Жгем мы костер. Поем мы песню про костер. О, какой огонь! Возник тут тоже. Какой огонь! Ладно, сейчас я подойду, мне надо на минуточку отойти. Дальше мы продолжаем смотреть, как горит костер. Идем брать, как все знают, специально для костра, чтобы оно горело хорошо, чтобы горели вот эти большие доски. И толстые, конечно же. Да. Они очень большие и очень толстые. Смотрим. Хороший звук костра. Как же хорошо. К сожалению, мы не на природе. Мы возле моего дома. Только это не мой дом, это друг того дядя Саш. А вон там вот. Вон видите следующий балкон. Это уже мой дом. Жар. Какой хороший жар. Кстати, мы можем посмотреть отсюда. Смотрим. Как красиво вылазят языки пламени. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Немедленно прекратили это было. Раз, два, три, четыре. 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 Смотрим на листик. Сейчас будет такое спылы. И, я надеюсь, получится. Лишь бы только получилось. Понятно, ничего не получится, к сожалению. Ладно. Смотрим. Огонь. Без запаха и дыма. Какой красивый огонь. Красивее не бывает. Сейчас мы сходим опять за дровами. Как обычный, кто любит жечь костер. Но если кто-то не любит, что жгут их, что дым воняет, либо щиплет глаза, тогда моя передача для них про костер. Они могут смотреть, наслаждаться костром, но им в то же время ничего не будет щипать. Вот это я типа вы. Вот вы сейчас подкинули. Давайте послушаем. Хороший звук природы. Костер. Давайте. Я пока подвину. Вот это вот деревяшку. Да, надо их подвигать, чтобы они все сгорели.
до последнего. А это можно и рукой. Ой, блин. Блин, к сожалению, у нас упал. Да, все. Ну ничего. Можно и без этого обойтись. Сейчас мы так вот это убираем, чтобы он не упал. Это все. Сейчас возьмем вот этого и кинем туда. Смотрим. Ладно, она не хочет гореть. Давайте я вам покажу подробнее языки пламени. Подкинув еще немного сухого материала. Много всякого сухого. Да. Саша, много сухого материала. Да. Это вы увидите только у меня. Подписывайтесь на канал. Смотри, как же хорошо. Вы были. Посмотрели, как можно сжечь прекрасный костер. И для концовки красиво я оставлю сейчас на паузу. Подкину много листьев и включу видео, чтобы закончить красиво. Я вернусь через секунду. Я вернулся, дорогие друзья. Сейчас я подкину вот это все, чтобы вы смогли насладиться вот этим всем. Сейчас вот то, что я хотел. Сейчас я подвину только вот эту часть. Вот и все. Как же красиво. Правда? Да? Красота. И на этом наше видео заканчивается. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был Ярослав Говорухов. Всем пока.